Простая GSM сигнализация с использованием модуля вибрации от Arduino. Пример действия. Схема подключения. Два провода, припаяны к кнопке. Для начала нужно вырезать кнопку вот так, отогнуть ее, припаять один провод к середине, а второй провод к краю. И вывести провода наружу. Сзади два провода подсоединены к плюсу и к минусу батареи контактом. Провод от края кнопки красный идет к выключателю. Через выключатель на питание модуля вибрации. Провод от центра кнопки черный. Вот он. Подключен к выводу данных. Земля взята от батареи, от минуса батареи. В данном случае плюс от батареи оранжевый не используется. Желтый провод это просто для фиксации двух проводов. При вибрации срабатывает, изменяется напряжение на выходе от модуля вибрации. Оно подается на черный провод. Черный с красным замыкается. И происходит имитация нажатия клавиши кнопки 3. На кнопку 3 установлен быстрый вызов. При срабатывании датчика и вибрации телефон звонит на установленный номер телефона. Если эту схему собрать в коробку и повесить, например, на дверь, то при открывании двери или при попытке ее взлома, или если кто-то подергал дверь, то вы будете об этом знать. Вот сработала сигнализация. Выключатель для выключения датчика модуля вибрации. Провода к батарее можно просто примотать вот сюда. Раз, два.
Если сигнализация не нужна, можно просто загнуть, отпаять контакты проводов и использовать этот телефон по назначению. Кнопка будет работать. На самом модуле вибрации есть регулировка чувствительности. Вот здесь. Ссылку на него я оставлю в описании. Также, кроме сенсора вибрации, можно использовать любой датчик. Например, датчик движения, датчик температуры, датчик дыма, датчик звука и другие. Конкретная модель датчика движения при такой схеме подключения не подходит, потому что у данного датчика входное напряжение 5 вольт, а напряжение от батареи 3,7 вольт. Данному датчику нужно внешнее питание. Вот что в итоге получилось. Это зарядка. Здесь выключатель скрытый. Вот такая коробочка.